у риэлторов есть выражение «убей юриста, спаси сделку». Вынуждены были обратиться в милицию. Короче, собственники сняли линолеум, повыкручивали все розетки. Покупатель получил сотрясение мозга. А вот он так он потерял 100 тысяч долларов. Те ситуации, за которые можно сісти до такие были в вашем опыте. Знай свое место, я же обещал, что расскажу кое-что, что на голову не налезет. Следующая э, по степени, она, наверное, одна из наиболее часто встречающихся. Неполное выполнение собственникам взятых на себя обязательств по поводу оставления имущества. Чему это может быть проблемой? Ну, не вывез диван, вывез диван. Я сейчас расскажу. Значит, по расскажу две истории по степени, разной по степени тяжести. Значит, первая история, да, она происходила в моем присутствии, то есть я подписывал этот задаток, проводил сделку. В общем, продавалась квартира с мебелью, и как раньше было принято раньше было принято. Сейчас эта ситуация на рынке поменялась. Продавец, собственник передает ключи от квартиры на сделке. Ранее почти всегда бралось время на освобождение квартиры. Вот недели до двух недель, иногда больше. Как правило, в квартире оставались прописанные люди и выписывались после сделки. Так было раньше почти во всех случаях. И существовало, мы понимая, мы, риэлторское сообщество, понимая, что существует определенный риск, всегда предлагали оставлять так называемую гарантийную сумму. То есть, чтобы собственник, с которым рассчитались, передал на хранение в агентство, либо передал непосредственно покупателю какую-то гарантийную сумму в счет того, в счет гарантии того, что он выполнит свои обязательства, не то не аванс, есть, освободит квартиру в тот день, когда э, прописано в договоре задатка э, или в договоре купли-продажи уже, оставит то, что он обещал оставить. И вот в данном случае, зная со слов риэлтора, что квартира э, достаточно... Э, хорошо упакована, меблирована дорогой мебелью. Я предлагаю на сделке ставить залоговую сумму гарантийную в размере 5000 долларов. И покупатели, и продавец чувствовали себя очень крутыми товарищами. Продавец был судья, что самое интересное. И слова были проигнорированы. Типа, знай свое место. То есть никакой залоговой суммы оставлена не было. В результате проходит две недели, покупатели получают ключи и не обнаруживают э, мебельного кожаного гарнитура белой кожи. Ориентировочная стоимость 5000 долларов. То есть это, эту мебель они и не смогли выбить. Вот о чем я говорю, что такое невыполнение обязательств. Поэтому э, либо... Получать ключи на сделке в обязательном порядке, если в квартире, особенно если есть в квартире есть что-то что ценное, перед сделкой мы рекомендуем прямо с нашими риэлторами, подъезжает покупатель, смотрит, так ли, все ли на месте, ключи передаются, если собственники по какой-то причине вынуждены остаться проживать, в любом случае надо удерживать гарантийную сумму. Но есть в арсенале памяти еще более печальная история, которая, слава богу, не имеет никакого отношения ни ко мне, ни к нашему агентству. Ну, пересказанная одним из директоров агентства Недвижимость, с которым я общался. В общем, э, та же самая история, прошла сделка, какое-то время на освобождение квартиры. Ну, звонят покупатель, все, придите, у консьержа ключи, э, все нормально. В общем, покупатель э, оказывается с сотрясением мозга. Это вы уже на кинез, да? Да, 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 Потом в финал, риэлтор узнает, вернее, директор агентства узнает, что покупатель получил сотрясение мозга, приняв квартиру. Как это произошло? Ты, ну, я же, я же обещал, что расскажу, кое-что, что на голову не налезет. Значит, э забрал ключи, открывает дверь. Ну, в квартире ну, ни ничего не знает. Открывает дверь. Э темнота. А, ну, на лестничной клетке нет света. Дверь открыл ключом. Темнота пытается нащупать выключатель по привычке. Его бьет током ну, выключатель выкручен, он выкручен. В общем, током его бросает на ванну чугунную, которая стоит в коридоре, потому что она просто как-то не пролезла в дверь. Короче, собственники, собственники сняли линолеум, линолеум, повыкручивали все розетки. Покупатель упал в ванну и ударился головой, получил сотрясение мозга. <laughs> это по поводу того, что может быть на самом деле. То есть это никто не сделает. Люди могут сделать все что угодно. Я чула про это. Могут что снять может... люстры. Могут, Лампочки кран, ну, могут снять дверные ручки. Ну, понимаете, вот такая история. Да, понятно, что это суммы. история из очень далекого прошлого, это там где-то 2005-2006 год тех времен. Понятно, что это относится, скорее всего, к неблагополучным э, объектам недвижимости, но вот такая история была. Да, лично я не видел, за что купил, зато продаю, но вот такая история. Следующее по... Не могу сказать, что она очень э, распространена, хотя имеет место быть. Э, и она больше, да, ну можно говорить о какие-то финансовые потери, но больше это разочарование, в том числе в людях. Э, кодовое название это замена мебели и бытовой техники на менее дорогостоящую. Как это происходит? Вы приходите на просмотр квартиры, все нравится, все, договорились, покупаем, проходит сделка, принимаете, вер, ну вернее, вам передали ключи, либо вы смотрели, не смотрели, смотрели мельком, и потом наступает понимание, так. А холодильник же был Липхер. А как он превратился в Днепр? То есть такой интересный случай был, о котором мне рассказал один мой сотрудник, который вел покупателя, работал с покупателем на поиск дома, домовладения. Причем домовладение достаточно дорогого, более миллиона долларов. И вот был просмотрен один объект, решение по которому принималось там ну, что-то около месяца. И возникла мысль поехать посмотреть его повторно. Покупатель был китаец, серьезный китаец. В прошлом мэр из одного из китайских городов, ну, не знаю. Это ли, ну, в общем, с очень хорошей памятью. Это, это проявилось впоследствии. Но в данном случае приехали смотреть дом, а мебель другая. Да, еще задатка не было, мебель другая. Позже выясняется, как это. У брокера э, женщины были ключи, собственно говоря, мне все равно продавай дом. Совсем, что есть. Она оценила э, мебель, находящуюся в доме, как очень интересную, и решила заменить ее свои. Что она и сделала на второй просмотр. То есть ту, ту вывезла, свою завезла. А потом этот же покупатель, почему говорю, память э, сумасшедшая, потом он покупал еще одну квартиру, уже не с моим риэлтором, там риэлтор э, сопровождал больше. Это огромная квартира, восьмикомнатная, э, тоже э, уже понимая, что такое бывает, они перед сделкой пришли в квартиру, и этот китаец говорит, я не покупаю. Так мы же договорились, все же было. Вот здесь стояла статуэтка. И собственник, блядь, я только что выкинул в мусор, а не вот достает, вот. И все состоялось. Понимаете? Просто принципиальный человек. Мы договорились все как есть, оставь все как есть. Еще был интересный случай на эту же самую тему. В общем, обратилась ко мне знакомая, сопроводить сделку который уже уже задаток уже сдел, сделка в банке просто посмотреть все ли хорошо вот это, ну, в общем и я понимаю что меня приглашают ну, в роли юриста а у риэлторов особенно риэлторов там, с опытом есть выражение убей юриста спаси сделку почему потому что риэлтор любой риэлтор он заинтересован в том чтобы сделка состоялась и ищет все пути, чтобы сделать. Какая задача э, стоит перед юристом? Озвучить все рызы. Продать да? свою компетентность, то есть по, найти, назвать все причины, по которым эту сделку делать не надо. И они могут быть найдены. И поэтому я вот э, прожил тогда вот эту роль юриста. Э, не знаю, как меня не выгнали с этой сделки, но в общем такой нюанс. Да. А, сделка была специфическая, связанная с погашением ипотеки. Эта сделка была уже, наверное, 12-13 год, что-то такое. То есть у собственников была ипотечная задолженность, которую они долгое время не могли выплачивать, и банк простил им часть суммы. Такая тема была после ипотечного кризиса. И я думаю, ну я просто так думаю, что в ближайшее время, ну в какое-то, в не очень отдаленном будущем это все повторится. Ну это такое дело. В общем, этой собственнице банк прощал, он прощал у него выхода не было, он прощал часть денег. Обсуждаем условия сделки, ну, вернее, не условия, они уже ос, ос, э, обсуждены ими, потому что я же попал уже в конце, на финал, условно говоря, всего происходящего. И узнаю, что квартира не освобождается в день сделки, они по каким-то причинам э, там живут еще 2-3 недели. Э, узнаю, что квартира полностью меблирована, говорю, ну, так э, гарантийную сумму там, какую мы будем обсуждать там ну, две, ну, со стороны собственника. Ну, директор, судя по всему, и риэлтор ее. Моя покупательница, так думаю, ну, ну да. Она говорит, так в смысле, мы же серьезные, ну, собственница, говорит, мы же порядочные люди, все. я что обещаю, то делаю. Я говорю, ну так, с таким вкрадчивым голосом, говорю, ну так, мы здесь собрались, по поводу, то, именно по поводу того, что один раз вы пообещали и не сделали. Вы же обманули ожидания банка. Почему бы это не могло повториться снова? Да, ну меня там возненавидели, конечно, mm -hmm. очень сильно. Хотя это же абсолютная правда было. Я, насколько я понимаю, далее уже ситуации ну, дальше, можно... дальше уже пойдет вязать. конкретное мошенничество. Этот раздел я назвал охота за задатком. То единственное, что может точно, чем рискует покупатель до момента сделки, он рискует потерей задатка, uh -huh. которая может происходить произойти по разным причинам. И вот какие-то события, опять-таки, с прошлых времен, времен господства БТИ. Когда для продажи квартиры требовалась информационная справка БТИ, без нее сделку нотариус не проводил, и эта справка БТИ должна была подтвердить, что в квартире отсутствует перепланировка. Архитектурными излишествами наши многие квартиры не страдали, то собственники вот эти архитектурные решения делали сами. Как правило, это присоединение кухни, комнаты, там, занос лоджии, в общем, разные такие моменты. И вот была ситуация с одним моим сотрудником, когда покупатель, зная, что в квартире есть перепланировка, дает задаток, а по условиям предварительного договора основное, одно из основных условий это если собственник не может выполнить обязательства по договору, он обязан вернуть то, что получил, и штраф в размере одного э, задатка. То есть двойной задаток должен вернуть. И вот покупатель дает задаток, и э, в день гипотетической сделки, глядя на справку характеристику БТИ, говорит, так это же неправда. То есть справка характеристика покупалась, время, время, Времена господства БТИ. Когда БТИ ходили королями, это же не так. У вас же есть перепланировка, то есть это же обман. То есть вы не выполняете условия. И собственник заплатил двойной задаток для того, чтобы э, засветка в БТИ. То есть когда в БТИ вносилась информация, что в квартире есть перепланировка. Доносов? И... то еще? Да, ну, в общем, вносилась информация. И тогда продать эту квартиру становило невозможным. То есть эту перепланировку нужно было узаканивать. А узаконка это путь сложный, длительный, для многих неизвестный, но и опять-таки дорогостоящий, в том числе требующий там, разрешения от соседей. Не ну, знаю, да, какие отношения соседи имеют в моей квартире. Ну, в общем, вот такие были заморочки. И вот был собственником потеряно 1000 долларов. А со стороны покупателя это был просто конкретный акт мошенничества. То есть он знал, что так будет. Такая же история была еще один раз. Собственник просто э, в панике разорвал, разорвал полученную справку БТИ, чтобы не было факта, не было факта коррупции. Была еще одна ситуация, связанная с потерей задатка она была, это, ну, это была непредсказуемая потеря для собственника. На момент сделки нотариус заявляет, что нужно сходить в банк заплатить налоги. Собственник говорит, какие налоги? Какие налоги? Эта квартира у меня в собственности там более 10 лет. Какие налоги? Ну мы тоже, какие налоги? М -м -м, налоги, потому что это вторая продажа в году. В смысле, я ничего не продавал. И нотариус показывает, вот вы продали участок земли в 6 соток. Ну, то есть недвижимость в этом году календарном. И собственник вспоминает тут, что когда-то, когда-то, на него, ну, фиктивно была оформлена земля, тут же получена доверенность на продажу. То есть он даже и не знал, что он продал, значит, без меня б, меня женили. И в результате ну, мы не смогли спасти эту сделку, потому что там налог огромный, там около 5 тысяч долларов получался. Вот такой нежный. Хотя мы задавали вопросы, естественно, при подписании задатка, продавали, что -то. нет, ничего не подумал. Ну, сам не знал. Да. да, просто здесь надо понимать, что какую-то информацию мы проверяем сразу, Какую-то проверяем выборочно, а какую-то информацию нотариус проверяет ну, непосредственно в момент сделки. И поэтому... Проверить сразу все нереально, правильно? Ну, это, это невозможно. Это, невозможно. Это, это просто... Это точно невозможно гарантировать. То, что все будет проверено в, окон... в, окон... в оконцовке, это, это да. То есть покупатель не купит то, что э, опасно, но вот э, на каком этапе что-то может э, вылезть информация, которая не позволяет э, провести покупку. Да, такое бывает. Ну, такие неприятные факапы, потому что сколько мы не пытались, на массовый поток просто когда идет достаточно большое количество сделок, ну, то есть не один, потому что ну, это это длительные проверки случается раз в сто лет, но случается. Ну, вот такой случай у меня был один раз за, там, за 22 года. Те ситуации, за которые можно сесть до уязницы, такие были в вашем опыте, в ваших коллег? Кто, кто сесть должен был? Той, кто э, был в шахрае? Так это все мошенничество. Это все мошенничество. Просто статья мошенничество, она предполагает маленькие Санкции. В конце, Страта ближе задатку. к концу я расскажу информацию, Да, да, да. Там уже информация связана с крупным мошенничеством, которое было финализировано сроком заключения. Пока мы относительно простые, небольшие потери, еще одна история. Она была знаковая в том плане, что после нее урок был выучен. И было принято решение нами э, задаток собственнику на руки не выдавать. И мне абсолютно не важно, что это нарушает э, какие-то интересы. Я понимаю, что покупатель ⁇ это человек, который конкретно рискует задатком. Вот на момент предварительного договора основной риск у того, кто уже отдал деньги. И ситуация была следующая. Передали задаток просто раньше была такая практика: мы задаток передаем взамен забираем документы на квартиру. Здесь документы на квартире были в процессе изготовления каким-то образом, либо там регистрации. В общем, их физически не было. А деньги собственницы нужны были потому, что взамен она что-то покупала, надо было этот задаток передавать дальше. В общем, оформили такой задаток, подготовили все документы, день сделки, выслала она э, ксерокопии, чтобы передать нотариусу. Все, готовим сделку. Сидим на сделке с покупательницей и с риэлтором, ждем, ждем собственницу. Звоним, все, я в пробке, подъезжаю, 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 пи-пи-пи-пи-пи-пи. Так мы досидели до 6 часов, зафиксировали у нотариуса факт неявки собственника, ну, чтобы не мы должны были платить двойной задаток, потому что это был последний день, последний день. По которому надо было подоговор, надо было не позже этого дня купить. Продавщица на связь так и не выходит. Вынуждены были обратиться в милицию. Ну знали, что это просто известная барышня, которая так зарабатывает на жизнь, периодически продавая свою квартиру, то есть беря задатки, принимая задатки. И последняя история, она более печальная. Продавалась квартира в центре города по хорошей цене, по очень хорошей цене, по очень сладкой цене, как это выгодно. Но была мотивация, что тут просто страшный ажиотаж, все, у нас нет времени, либо да, все, приезжайте, носите задаток, пишем на квартире, все. И одна девушка играет в эту игру. Приезжают на квартиру, где ее изнасиловали, связали, 10 тысяч долларов отобрали. На эту тему статья, в общем, там целая, не будем там, там риэлтора были замешаны каким-то краем, ну, естественно, они даже не подозревали, куда они нырнули. Вот такая история. Это ж вот иллюзия безопасности. Да, к сожалению, такое тоже бывает. Финал просто шокующий. <coughs> Я понимаю, что история вас еще достаточно. Да, да, они, мы еще мы самому еще... интересному даже не подошли. Пойдем.